Доброго раночку, хлопчики, дівчатка, мої шановні глядачі, мої друзі-підписники, гості мого каналу. З вами я Галина. Сьогодні у нас 13 грудня. Так, і давайте розглянемо деякі питання. Отвітьте нам карти Ленорман. Так, перше питання. Що чекає російських воїнів після завершення війни? Що чекає російських воїнів після завершення війни? Що їх чекає? Каса хороша чекає. Трусость, неуверенность. усталость истощение конфликты конфликты ненадежность ненадежность болезни на больница болезни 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 пьянство пьянство болезни страхи разлад разлад Бедственная ситуация, пьянство, несоблюдение данного слова, обман, фантазии, негатив, препятствия, смерти, перемены места жительства. Избегать, избегать надо. Чрезмерный гнев, разрыв, гнев. Пьянство, пьянство, азартное, азартное. Проблемы, неправильные действия, трудное сражение суета, бесполезная суета, горе, мучение. Вот это их чекает. Вот это пьянство, повальное пьянство. И вот это вот разруха. Разруха. Вот это чекает. Карма настигнет каждого. Вот это я уже бачу. Там меня питали. Чи накажи их Господь. Накажи и добрячи. Карма. Пьянство, неудачи, болезни. Разруха. Хорошо, не лезьте, куда вас не просят. А что ждет Россию вообще в ну, 2025 году? После войны давайте возьмем. Что ждет Россию после войны? С Украиной понятно, Украину будут отстраивать. Горе, мучение, разруха. але будут отстраивать и новые перспективы. Это мы кидали сколько я смотрела. А что ждет Россию после войны? Контроль над ними. Контроль. Нарушение, нарушение границы. Отъезд. Дорого оплаченная победа. Понятное дело. Страхи. Дорого оплаченная победа. Страхи, иллюзии. Там у них будет бои. Бои. Разруха. Разрушение. Тирания. Вот две карты. Разрушение, тирания. Опять пьянство. И, и это по справедливости. Неприятная неожиданность. Разрыв. Разрушение. Приходится скрываться. Коса подкосит так, что не дай бог. Что мама не горюй. Это а точно. Коса коса, разрушение, потери, тоска по ситуации, по человеку, по людям. Это вот карты показывают, это не я, не с головы. Вот, потери, потери, тоска по ситуации, по людям. Отъезд, массовый отъезд, обманутые надежды. Разрыв, разрыв, разочарование и удары, удары, огонь, огонь, удары. Вот это Чекая Россию. Негатив. Потери. И это наложенное наказание. Это карма. Карма. Гореть будет все. Разрушение. Вот так раз на площади я говорила же, что залиется кровью. Так и будет. Так и будет. Столицу вообще перенесут, потому что там будет гореть все. Це карма. Так, хорошо, подивились. В Україні швидко наближається припинення вогню. Швидко наближається в Україні припинення вогню. Це правда? о умеренности. Так. Враг перевернулся, суета, новые перспективы. Враг опять, так, сейчас, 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 приближается закинчение в огню. Учиться правда, да, да. Отдых, восстановление энергии. Серьезное вмешательство. И интуиция я говорю уже в воздухе у меня так лично в воздухе уже летает уже вот это положительные положительное развитие и прогресс и вот интуиция уже люди чувствуют и знают серьезное вмешательство помощь опять помощь и победа это правда потому что уже чувствуете чувствуется уже все знают. Ну, некоторые не верят. А это что-то не верится, не верится. Ну, не верится. Конечно, не верится. Абуды. в вогню в Украине. Так. США ухвалили оборонный бюджет на 2025 рік для Украины. Это правда? сша так да да хорошие новости важная сообщение информация документы карта радости карта радости документы хорошие новости колесо фортуны <свёздный> по умеренности гармония так, так, так. Ухвалили контракт, контракт, помощь, помощь, решение, решение такое. Точка опоры, выздоровление, перемены к лучшему. Так, все так. Оборонный бюджет. Так, далі, що тут у нас за питання? Вже на початку 2025 року планується старт пілотного проекту з повернення українців за кордону. Уже на початку 2025 року. Чи це правда? Повернення українців за кордону. Уже на початку 2025 року. Тяжелый труд, конечно, оправданно, болезненно. Да, да, возвращение. Ну, не всех. А почнется уже. Переход в другое состояние и колесо фортуны и возвращение. Перемены. встречи, положительное развитие встречи, карта радости. Выздоровление перемены. Опять встреча. Освобождение. Хорошее предзнаменование. Так, и опять карта радости встречи. Все правда. Що почнуть потихеньку? <ків> так, далі. Чи розпочнеться відновлення України в 2025 році вже? Чи розпочнеться відновлення України вже в 2025 році? Да. Да, положительный результат, положительный ответ. Это по справедливости, новизна, помощь, помощь хорошая, дорогостоящая помощь и положительный результат. И это по справедливости. Карта справедливости и сила победа. Да, упорство, нерушимость. И дом отстраивать. Да, У 25-му році. Показали чітко. Так, хорошо. Амінь, хай так і буде. Е, чи буде розслідування отаке отчт? Розслідування США по цій допомозі, по грошам. Чи буде розслідування? Отчт від от України? Чи буде? по грошам, по допомозі. Чи таке буде? Ну да. Для некоторых это негатив. Да. По-новому, по-новому что-то. По вот этой помощи. По вот этой помощи. Так будет. Поиск точки опоры, новой перспективы и такое решение. Такое решение. По вот этой помощи. Контроль. Контроль. Вперед, колесница. Это неприятная неожиданность для некоторых. Проблемы. Скрытая враждебность. А это по-честному и это решение такое. Будет. Че будет припинення допомоги США на 2025 рік в Обнуление карта. Новые перспективы. Та не помощи, где? А что, сейчас подивимось. Так, новые перспективы. Помощь, король, король, король. Нестабильно, что-то. Нестабильно. Помощь то будет? что по-новому. Ну да, обнуление и несоблюдение данного слова. И нестабильность. Ну, але иде, иде. Помощь, по что щось что новому Хорошее предзнаменование. Тут идет обнуление, обрыв и несоблюдение данного слова. Але щось по-новому, якась помощь будет. Хорошее предзнаменование и переменные, что-то новое, новое. Ну, карта радости, вот и так, короли, короли, решение. Ну, вот недоверие идет, видите, недоверие. Неуверенность и недоверие. але хорошие перспективы по умному, по новому, по умному. Контроль. И, ну, вот карта радости идет, и хорошее предзнаменование, и хорошие перспективы. Но это по новому будет по умному по новому будет что-то по другому разногласий много <кхем> контроль проверки ну это ж надо это ж такая надо обязательно нашу коррупцию как-то ж надо победить с помощью людей умных может, это же не в какие рамки уже. Так. Трамп стає людиною року. Что его чекает в ближайшем будущем? Дональд Трамп стає людиную року. Что его чекает в ближайшем будущем? По умеренности перемены хорошие нерушимость пока а необходимость в охранных действиях хитрость что-то терпение сверхмеры борьба за выживание негатив какой-то чрезмерный энтузиазм что-то хотят потребность в охране сложная что-то ситуация разорванный контракт идет Сила, сила. Э -э Скромность завышенными требованиями. Контроль над ним. Контроль над ним. За ним. Контроль шпионаж. Как борьба за выживание идет. Наложенное наказание. Печаль. И удар. Все-таки ему вот выпадает удар. Вот, печаль. Карта печаль и удар. И вот за ним контроль. Шпионаж. Это так не, не сейчас только показали, это постоянно вот на него так показывается. И удар испуск. Ну, это плохая карта. Вот посмотрите, выпало вот так. Идет печаль. Идет удар и обнуление. О, три карты. Кто понимает? Вот это его ждет пока сейчас вот по умеренности идут хорошие перемены, как упорство и пошло. Контроль, необходимость в охранных действиях, негатив, борьба за выживание и вот эти вот три карты. Посмотрим, побачим, поживем, побачим. Ну так показывает. Так, хорошо. Что ждет Арестовича? Ну, пытают люди интересно. Минивин вообще не интересен. Что ждет Арестовича? Как его звать, не знаешь? Алексей. Алексея Арестовича. Что ждет в ближайшем будущем? Обман. Сплошной обман. Трусость, неуверенность, обман. Нужен от их восстановление энергии. Что ж там борьба, борьба? Помощь хорошая ему Разрыв. Сейчас посмотрим. Негатив и как порабощение карта. Как такое, что можете посадить. Я не знаю кто. Как борьба за выживание и потеря идет. Мрачные мысли. Обман. Обман. Нужен отдых, восстановление энергии. Как идет поединок. Какой-то поединок. И вот это порабощение карта, и негатив, и борьба за выживание, как вот сзади там у него змея, и потеря мрачные мысли, контроль, ревность, контроль, обманутые надежды, несоблюдение данного слова, там вот обман вокруг него, несоблюдение данного слова, недоверие, неискренние отношения, разочарование, бесполезная суета, и обнуление. А, и обнуление. Ну вот это вот это как карта у него. Ну ему вот это вот порабощение. Карта выпала. И обнуление. И обман. Везде обман. Конфликты. Какой-то враг есть хороший, сильный. Ну, вот хаос. І спустошення йому. І карта порабощення. Вот таке щось. Біліберда. Обман, обман. І що тут запитали мене таке? Чи є сирійські оці тюрми в Сирії? Тюрми в підземельні. Чи є вони? Сирии. Ну да. И жертвы там вот. Жертвы. Конфликты. Удары. Жертвы. Терпение сверхмеры. Ну да, есть. Есть. Жертвы. Удары. Терпение, борьба за выживание. Удары. Что там творится в таких тюрьмах? Есть, да. Такі є. А это что там? Чи є наші військові у тих тюрмах, У підземеллях у Сирії? Чи є наші військові там. У тих тюрмах, В педземельях этих. В Чи є там наші? Оправдане подозріння. Да. Пессимист, Плохі приметы. помощь, помощь. Усталость, истощение. Помощь и отъезд. Освобождение. Вроде. Сейчас вседозволенность. Да, помощь, опять помощь и отъезд. И положительное развитие, прогресс. Вот. как освобождение. Ну да, и опять две карты. Вот. Две карты дорога, дорога. Э, две карты помощи и положительный результат. и карта мира победы и решение проблемы и конец и конец и освобождение освободили вот я скажу что были но освобождение вот идет прям четко показали конец вот это вот решение проблемы карта мира победа вот две карты от освобождения карта вот две карты дороги дороги помощь идет помощь вот помощь и положительное развитие, положительный результат, прогресс, освобождение наших войсковых Были, но освобождение. Так. И сейчас я подивлюсь в яр. Попросили мене Донецька область. Часи в яр. Какая там ситуация? Часи в яр. Что там по ударам, по прилетам? Часть яр коса, коса тяжелый труд, тяжелый обрыв, коса обрыв с карта смерти. Трусы с нею, ух ты! Там это коса подкашивает карта смерти, удары, карта страхи, страхи враг, враг сильный враг, крысы движение. Необходимость в охранных действиях, поиск -то точки опоры. Суета, им там бесполезная суета и завершение идет. Завершение цикла. Горе, мучение. Карта радости. И освобождение. И облегчение страданий. Вот карта радости, освобождение. И облегчение страданий. И завершение цикла. А в этом вообще коса подкашивает пока еще пока еще тяжелый труд и что еще тут мы написали? и где-то записала орлова мелитопольский район запорижская область орлова селище орлова чи место чи так, Орлова. Сейчас тут карта. Что? Орлова, Мелитопольский район. Запорижская область. Какая там ситуация Орлова? Что там по прилетам. Так, пожи, пожи, конфликт. Бои, бои, удары, страхи, как наложенное наказание. Избегать, избегать укрытия укрытие. Тупое упрямство, жулики подходимы. Несоблюдение данного слова, непримиримость, непримир, болезненно, болезненно. но ну, идет хорошие новости, как находка. И первая карта хорошая, удача. И хорошие перспективы. Вот спокойное состояние карта. Вот Хорошие новости, как выгодная сделка. И карта хорошие перспективы идут. И дорого оплаченная победа. Діло до завершення, я могу сказать, але ще оно удары. Удары и прилеты. Ще опасно. Так, і що ще мене просили подивитися? Навірно, я не записала, а щось просили. Якесь містечко. Ну, ладно, вчора дивилися і позавчора дивилися, що я там, кому там що цікаво, то напишите. Поки все. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, за коментарі. Дякую, що ви зі мною. Гарного вам дня, мирного неба, гарного настрою. Піднімайте, скоро ось о, карти показують. от'єст врагу, от'єст. Все, закінчення. Закінчення. Я ж говорю вже в воздухі, я чувствую, що вже. Все, все. До закінчення діло. Не знаю, як хто, а я це відчуваю. Все, на этом. Спасибо вам, що ви зі мною. До побачення вам.